Всем привет, с вами Штурман, и это наша рубрика, теперь уже ставшая постоянной, экспедиции и путешествия. Я по-прежнему в Москве, за моей спиной вы видите исторический музей и одну из башен Московского Кремля, точнее даже две башни, Никольскую и угловую Арсенальную. А сейчас я приближаюсь к фонтану Будильник. Но, как вы уже знаете, все часы для меня будильники. И сейчас я вам его покажу. Вот он, фонтан Будильник. Как говорят, он может вращаться и каким-то образом показывать время. Вот там я вижу, светятся окошки. И эти окошки, если мне склероз не изменяет, указывают на минуты. А вот эти вот большие цифры указывают на часы. — 9:54 время. И вот где-то вот в этих местах должно быть соответствующее показание. Если я ничего не путаю, конечно же, потому что тут совершенно другая часть нарисована. Хотя я не знаю вообще, работает он сейчас или же не работает. Ладно, не суть. Сейчас давайте с вами попробуем найти еще один будильник, только солнечный. А вот и он, солнечный будильник. Вот я вам попробую его приблизить. Вот солнце выходит из-за облаков, и мы видим, как гномон отбрасывает тень, по которой можно определить время. Ну, как я уже сказал, что все часы для меня являются будильниками. И вот этот солнечный будильник, который я вам сейчас показал, как вы заметили, гномон находится под углом, а не строго вертикально. Дело в том, что гномон должен смотреть на полярную звезду одним своим краем, а поскольку часы вертикальные, да еще они находятся на той стене, которая не совпадает с направлением на север и юг, поэтому гномон располагается несколько под углом. В Москве я еще знаю два места, где есть солнечные будильники, ну то есть солнечные часы, и я их вам покажу. Но это будет в других сюжетах. Поэтому, если вам понравился данный видеоролик, не забудьте поставить ему лайк, поделиться им в соцсетях с другими пользователями. А если вы еще не подписались на мой канал, то обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить новые видеоролики из моего путешествия по Москве. Всем спасибо за просмотр, всем всего доброго и оставайтесь с нами!